Всем привет! С вами Северкаст. Выбрались мы сегодня на рыбалочку. Вода сильно упала, поехали в Актемцы. По правой стороне от дамбы ушли. Тут такая хорошая куря, есть заход. По слухам, вчера здесь уже порыбачили, были щуки, удары постоянные. Вот и мы сегодня приехали сюда протестировать. Хочу еще с вами похвастаться своей новой обновочкой. Купил себе новый спиннинг. Это Maximus Циркон, такой более универсальная палочка с тестом 7,25, длиной 2,2 метра. Такой универсальный спиннинг. Написано, что джиговый, но по идее он подходит под все типы блесен. И катушечка Daiwa Fuego 21 со шнуром 0,8 X-Braid. Посмотрим, как себя обловит новая палочка. Пока нифига вообще. Ну мы же приехали, значит рыбы нет больше. Чего говоришь? Попробуй овальный лепесток. Там такая фиолетово-черная есть. Ну, первая рыба есть. О, с подчином, Кирилл Алексеевич. Где ведро? Там наверху, как его достать только, блин. Что, будешь отпускать? А он нужен нам? А он мелкий, да. Сменили мы место нашего лагеря. Встали вот на такое местечко. Там у нас что-то один окушок и одна сошедшая щучка маленькая. Хвостик. И все. Сегодня мы вот так вот остановились. Сегодня с нами поехали родители. Алексей Николаевич в роли бати, старая гвардия. И Татьяна Валерьевна в роли бабушки, понянчиться с внуками. Мы тоже хитрые родители. Чтобы было полегче, побольше времени порыбачить, берем с собой бабушку с дедушкой. Они нянчатся, мы рыбачим, мы довольны. Пробуем новый вид рыбалки. Поисковый магнит. Сейчас обогатимся блеснами. Пусто. Ну-ка. Попробуем здесь. У нас рубрика «Полевая кухня» от бати. Гречка. Гречка у нас сегодня братец прислал нам посылочку. Будет конина тушеная с Казахстана прямиком. Это у нас бактырылган, жалкие эти, жугарты сурып. Посмотрим, что за тушенка такая. Как раз оценим с гречкой. Пытается на магнит какую-то металлическую рыбу, наверное, поймать.
Вроде жирное мясо, Ну да. похоже. Вываливаем. Ну, мясо есть, даже вон лист лаврушки. Одну банку или две банки дать? Это две, наверное, что-то одной маловато как будто. Неси второй. Открываем вторую банку. Подумали, одной маловато. На Так, видно? Мясо. Что потеряла? жишка. О, очень отлично. Мясо тут вообще шикарно. Конина тушеная, казахстанская. Ух. Следом пришел Сашек. Сашек очень любит всех пугать. Наверное, папа не положил ее на место. Эти карамель. Где вы в последний раз? Кусочки мяса. Песочницы, сэр. Я играла с куклой, пока не пошел дождь. Отличная тушенка. Угу, просто Ну какие. Только на соль не знаю, я очень маленько солю. Сейчас попробуем. Мясо хорошее, тушенка вкусная, в принципе, должна быть. Приятного аппетита всем, кто кушает. В общем, нарыбачились мы на сегодня. Ни ударов, ничего нет. Там малек сорожка гуляет, хищника будто вообще не видать никакого. Не знаю. Вода прибывает, рыбы нет. Вода убывает, рыбы нет. Где ее искать, я уже даже не знаю. Ну, итог на сегодня такой. Там один окушочек, да, щучка у берега сошла и все. На втором месте вообще тишина, ни ударов, ничего. Хотя место как бы, ну, должна быть рыба. Рыбалка. День второй. Мысль о том, что мы не поймали рыбы, не дает нам покоя. Выехали сегодня. Вот так сегодня наш лагерь. Сегодня мы одни поехали. Лагерь наш готов. Вот такое вот местечко. Вот здесь
Такой спуск, ступеньки прокопал, чтобы поудобнее было не навернуться. И вот такое вот местечко. Здесь вчера был один окунь и сход одной щуки. То есть как бы вот заход, и вот туда вот он идет. В принципе, рыба здесь должна быть. Ну, посмотрим. Не успокоимся, пока не найдем рыбы, пока не обловимся. Время перекуса. Детишки кушают. Мы тоже взяли сегодня с собой сэндвичи. Ну, сэндвичей было больше, конечно, по дороге они куда-то исчезли благополучно. А вот так у нас внутри детская атмосфера. Погремушки. Детки кушают. В принципе, удобный шатер. Ветер. Ну, сильный ветер, не знаю, как он будет держать, не будет. Сейчас, допустим, со стороны ветра его немножко сгибало. Мы поставили, ну, у нас с собой есть в виде утяжелителей гантели, длины от гантелей. То есть нагрузили 15 килограммами один бок, получается, шатра. И, в принципе, ветер перестал его заламывать, ну, придавило. То есть родные колышки, которые идут с ним в комплекте, они не держат ветер. То есть сильный ветер его может сложить. То есть в виде догруза стало легче. Сейчас немножко перекусим, детей накормим, да пойдем покидаем. Что ж, покидаем. День второй. Щучку-то сегодня вытащу, нет? Немного про этот циркон Maximus 7,25. Вот у меня стоит чебураш на 7 грамм. Не сказал бы, что я прям чувствую удары, когда он падает на дно приманка. То есть на 7 граммах он не отыгрывает. Там вроде, конечно, нужно брать, чтобы прям чувствительность была в половину теста, там 7,25, допустим, там грамм 13-14 взять. Но здесь глубина не такая, чтобы 13-14 грамм кидать. То есть, пока не могу сказать, хорошая ли палка. То есть еще надо половить, протестировать. Пробуем колебалочку 12-граммовую. Вчера на колебалочку у меня одна щучка здесь сошла. Ну, там хвостик, конечно, был маленький. Но мало ли, может, на этот раз повезет. Покидаем Мэпс, потяжелее 17-граммовый. Может, с ним что получится. Колебалочка. Пробуем спрут, троечка, такая черная блесенка, посмотрим. И вот такое вот интересное место на обратной дороге. Посмотрим, есть здесь что-нибудь, нет? Маловероятно, что здесь есть рыба, но мало ли. Вдруг огромная щука здесь водится.
Ну да, здесь супер мелко.